Друзья, всем привет! С вами Тарас Поздний. Сегодня мы поговорим об актуальной стоимости восхождения на Эверест в 2020 году. Для тех, кто впервые на канале, представлюсь. Я был на вершине Эвереста 14 мая 2018 года, уже сходил на 3 восьмитысячника и планирую пройти все 14. Кроме этого, я являюсь руководителем и основателем клуба туристов Кулуар. Мы занимаемся организацией походов и восхождений по всему миру, начиная от Говерлы и заканчивая Эверестом. Так что присоединяйтесь, за наши походы я могу быть уверен. Но вернемся к стоимости экспедиции. Те, кто более-менее разбирается в горах, знают, что стоимость экспедиции состоит из нескольких составляющих. И самым дорогим и таким, наверное, вариабельным является стоимость самой программы. С нее же и начнем. Кто более-менее разбирается в горах и восьмитысячниках, знает, что существует два основных пакета. Это пакет базового лагеря и пакет «Все включено» All Inclusive. Пакет базового лагеря позволяет, наверное, сэкономить много денег. Сейчас расскажу, что сюда входит. Сюда входит все от прибытия вашего в Катманду, включая перелет в Луклу, заброску ваших личных грузов, питание на трекинге, проживание на трекинге, питание, проживание в базовом лагере. Но сервис компании выше базового лагеря равняется нулю. И дело вот в чем. Если на других восьмитысячниках, особенно низких, таких как Манаслу, где я сам ходил без шерпа, без кислорода, я могу рекомендовать пользоваться пакетом базового лагеря, то во время восхождения на Эверест я бы крайне не рекомендовал использовать этот пакет в целях экономии. Просто потому, что одному вытянуть Эверест без помощи шерпов, а тем более если вы один и без помощи, без использования кислородных баллонов, фактически нереально. Вы можете посмотреть видео о смертности на Эвересте, и она составляет 75% для тех, кто пытается сходить на Эверест без кислорода, а тем более в одиночку. Стоимость такого пакета колеблется где-то 18-20 тысяч долларов, но его мы отбросим сразу. Перейдем же к более реальным пакетам. Мы будем рассматривать в этом видео коммерческие предложения. Дело в том, что спортивную экспедицию на Эверест сходить на самом деле обойдется, может, даже дороже, включая стоимость пермита, офицеров связи. И спортивные экспедиции мы не будем затрагивать, остановимся только на коммерческих, когда один человек может присоединиться к группе. Предварительно хочу отметить, что все иностранные компании пользуются услугами местных организаторов непальских, сверху надстраивая какой-то свой сервис. Это, во-первых, услуги иностранного гида, во-вторых, могут быть какие-то такие небольшие плюшки типа улучшенного питания, включенного интернета или еще чего-то подобного. Итак, начну из самых дорогих предложений. В этом году непальская компания Seven Summit Treks объявила о Platinum Everest Expedition. Стоимость такой экспедиции составляет целых 160 тысяч долларов. Это какие-то невероятные деньги. И давайте разберемся, что же туда входит. Во-первых, сюда входят услуги сертифицированного UMJA гида 1 к 1 клиенту. Во-вторых, входит 3 шерпа на одного клиента, неограниченное количество кислорода, 2 часа обзорных полетов на вертолете. В круглосуточном доступе для каждого участника есть доктор, телефон спутниковой связи. И кроме этого, начиная с Катманду, с прибытия в аэропорт и аж до вершины Эвереста, вас будет сопровождать оператор, который потом снимет и смонтирует фильм. Вот всего 160 тысяч долларов, такой вот набор услуг. Как по мне, это, конечно, нереально дорого, но в китайцев денег много, может, они и заплатят, кто-то и пойдет. Мы же перейдем к более реальным цифрам. Упустим промежуточные варианты, такие как VIP-сервисы, которые бывают 100-110 тысяч долларов, и опустимся к 70 тысячам. 70 тысяч за экспедицию — это, пожалуй, это нормальная цена для всех иностранных операторов. Сюда чаще всего входят услуги иностранного гида. Это может быть там англоговорящий или, допустим, русскоговорящий. Одного на 3-5 клиентов. Немножко больше кислородных баллонов, чем положено там, допустим, в непальских компаниях, не 5, а 6 или 8 бутылок.
и может какие-то надстройки сервиса типа большего доступа к интернету в базовом лагере. В общем, это такой базовый сервис, который предоставляют все иностранные компании. И на самом деле мы помним, что каждая иностранная компания пользуется услугами местной, поэтому кардинально сервисы не отличаются. Ну, допустим, в китайского базового лагеря со стороны, опять же, Китая с Тибета, куда можно подъехать на машине, установлены массажные кресла. Или в Абрамово установлены игральные бильярдные столы. Но это типа прикольная штука, звучит она интересно и так завлекающе со стороны. Но на самом деле во время экспедиции это вам все не нужно. И пользоваться этими креслами вы будете один раз за месяц или за полтора. Ну, то есть такие излишества. Мое мнение, что сервис должен быть на хорошем, достаточном, комфортном уровне, а вот эти всякие такие лакшери штучки вообще не обязательны. В 2020 году Кулуар тоже будет организовывать экспедицию на Эверест. Нашим тимлидером будет Никита Балабанов. Это лучший альпинист мира 2016 года. И цена у нас будет всего 39 500. Это очень дешевая цена, и на самом деле она такая дешевая только в этом году. Потому что Никита сам не был на Эвересте, и наша задача сейчас не заработать на горе, а... Сводить Никиту. Ну, в том числе, да. Заработать себе опыт и имя. Поэтому цена дешевая. В следующем году, я думаю, мы поднимем минимум на 10 тысяч. Кроме Никиты, сопровождать экспедицию Кулуара буду я, вплоть до 4-го лагеря. Дело в том, что я иду на соседнюю вершину Лходзе. Вот тут находится Эверест, вот тут Лходзе. Маршрут до 4-го лагеря одинаковый. Дальше восходители на Эверест идут налево. Те, кто идет на Лходзе, идет прямо, чуть направо. Я буду в экспедиции, буду подниматься на Лходзе. Ну, для нас это важно. Думаю, все получится хорошо. Шерпов я уже отобрал для Эвереста. У них опыт примерно 20-23 успешных восхождения на 8000-ке. Это очень солидно, потому что вот именно вопрос отбора шерпов является одним из ключевых. И именно этим занимаются в основном иностранные организаторы, иностранные экспедиции. Просто когда ты обращаешься к непальским компаниям, и если у тебя нет опыта, нету связи, непонятно, какого шерпа для тебя подсунут. Если же мы постоянно работаем по 8000-ках, ну вот с той же компанией Seven Summit Treks, которая Platinum экспедицию организовывает, у них есть интерес, скажем так, давать нам лучших шерпов, чтобы наши клиенты были довольны и чтобы больше людей шло с ними. И вот вопросом отбора шерпов я уже занялся за полгода до старта на самом деле. Так, цена 39 500 у Кулуара. В принципе, у нас включено все точно то же, что включено в экспедициях, во всех экспедициях иностранных компаний за цену 70-75, иногда даже 80 тысяч. Что входит в пакет All Inclusive? Да, в принципе, все, начиная от вашего прибытия в Катманду и заканчивая вашим возвращением с Катманду. Сюда входит проживание и немножко питания в столице Непала. То есть завтраки обязательно включены, включен приветственный ужин. Потом входит перелет с Катманду в Луклу и с Луклы в Катманду обратно. Входит заброска всех ваших грузов. Это причем не лимитировано, может быть 100 килограмм на человека. Все это доставится в базовый лагерь Эвереста. Входит проживание, питание во время трекинга, проживание, питание в базовом лагере. Входит питание на горе и установка всех высотных лагерей. Кроме того, я напомню, что второй лагерь на Эвересте, он по сути является вторым базовым лагерем. Там высота 6400, но там есть большая стационарная кухня, есть большой дайнинг-холл, там готовится вполне нормальная еда, там долбат с курицей, к примеру, или там мясо какое-то. Все это есть во втором лагере на высоте 6400. Сублимированные продукты с пакетика вам нужно будет есть всего несколько дней выше 7000. Входит сопровождение тимлидера, которым будет Никита Балабанов, золотой ледоруб 2016 года. Ну и в принципе, из важного, конечно, шерпа 1 к 1 мы включаем, но желающие могут взять дополнительного шерпа, он стоит примерно $8000 плюс саммит бонус. Вот у нас есть участники, которые берут 2 шерпов, то есть все равно получается намного дешевле. Можно взять 2-3 шерпов, которые будут сопровождать вас, делать все за вас, там фактически, не знаю, подносить вам, обувать кошки. И вы будете идти 1-2 шерпа или 3 вас будет сопровождать. Можно взять там 5 дополнительных баллонов кислорода, и это все равно получится для вас стоимость в районе 50 000,
что намного дешевле, чем иностранные компании. Один из участников у нас так и поступает, берет 2 шерпа и берет 10 баллонов кислорода. Ну так, чтобы наверняка перестраховаться. Ну, по сути, это все. И это такой стандартный набор услуг, который включен во всех иностранных компаниях. Мы вот список вывесим на экран, вы можете почитать детальнее, что сюда входит, потому что там около 30 пунктов. Вы же сами можете, например, обратиться к непальским компаниям, и это будет несколько дешевле. Для Эвереста со стороны Непала стоимость экспедиции будет около 35 тысяч. Для Эвереста со стороны Тибета это уже будет 40 тысяч. Все дело в том, что в 2019 году Китай поднял стоимость пермита. Если раньше он был 9800, по-моему, то сейчас стал больше 15 тысяч. Там превышение составляет около 6 тысяч долларов. И, собственно, на эту же сумму все организаторы должны поднять стоимость восхождений со стороны Тибета. То есть самый-самый базовый пакет будет стоить около 40 тысяч долларов. Со стороны Тибета, со стороны Непала это около 35, ну может 34 тысяч. Если вы опытный восходитель, если вы хорошо общаетесь по-английскому, уверены в себе, вы тоже можете напрямую попробовать написать непальским, там каким-то китайским компаниям. Но смотрите, чтобы вам не подсунули плохого шерпу. Ну вот у меня на Макалу был такой опыт не самого лучшего шерпы. После этого я стал более тщательно относиться к этому вопросу. Раньше я считал, что есть я, и типа какой шерпа не так важно, потому что я смогу все вытянуть. Но на самом деле оказалось, что нет. Шерпа тоже очень важен. Что было с моим шерпой на Макалу? Он был очень такой классный и товарищеский чувак внизу где-то, все время готовил воду, помогал, мы общались, мы совместно носили грузы наверх. Я даже немножко перебирал на себя, там заносил свои вещи, хотя обычно этим занимается шерпа. Но я старался работать с ним как в команде и брать часть груза на себя. Иногда рюкзак у меня был там по 15 килограмм при переходе на 7500. И до 7500 шерпа был вот таким вот чуваком. Ну, где-то отставал от меня даже при переходах в нижних лагерях, там на полчаса, на час. Но потом приходил, брал лопату, начинал активно копать, ставить палатку. В общем, все было хорошо. Но когда мы поднялись на 7500, ему резко поплохело. И во время штурмового выхода он шел, ну, очень медленно. За 7 часов мы набрали всего 300 метров. Его 2 раза стошнило. И, в общем, это такая длинная история. Она у меня записана в отдельном видео, вот тут оно будет, ссылочка сверху. 5-я часть с моей экспедиции на Макалу о штурме вершины. Обязательно посмотрите, как бывает тоже с шерпами, что это они супер люди, но они все же люди. И у них тоже бывает плохое самочувствие и тоже могут не вытянуть вершину. Поэтому к вопросу выбора шерпы стоит отнестись максимально серьезно. От этого зависит не только возможный успех или неуспех вашей экспедиции, но и ваша жизнь. Потому что мы помним, что восьмитысячники весьма такая смертельная штука. И каждый раз, отправляясь в экспедицию, нужно принимать вот этот риск, что вы просто можете не вернуться. Но перейдем к нашим расчетам и к стоимости экспедиции. Мы разобрали первую часть, это стоимость участия в программе, это пакет. Как помните, я рекомендую всем пользоваться пакетом «Все включено», и его стоимость может колебаться от 35, самый-самый бюджетный вариант, до 160 тысяч, самый-самый дорогой. Конечно, ни первым, ни вторым я не рекомендую пользоваться, рекомендую выбирать вот где-то посерединке. Давайте перейдем к тому, что не входит в стоимость пакета, но что нужно учесть как общую стоимость всей экспедиции на Эверест. И первый пункт — это перелет с вашего места жительства в Катманду. В среднем билеты там Киев-Катманду или там, допустим, Москва-Катманду или другой город стоят примерно одинаково, это 700 долларов. Не забываем, что при покупке билета нужно включить дополнительный багаж. Стандартно обычно включено 20 килограмм, рекомендую покупать 40, потому что всяких экспедиционных шмоток у вас будет очень много. И сразу добавляйте еще 20 килограмм багажа, они вам пригодятся 100%. Но до перелета вам еще нужно будет оформить страховку, которая покрывает эвакуацию вертолетом. И лучше сразу обговариваться с страховой компанией, что вы идете на Эверест. Такая страховка обойдется примерно 500 долларов. У нас так было. Напомню, что нас снимали со 2-го лагеря Эвереста, потому что у меня была снежная слепота, Рома там сильно устал, и 6400 мы улетели. Стоимость эвакуации стоит 10 тысяч за вертолет.
а страховка стоит $500. Поэтому лучше оформить все-таки страховку и улететь, ну скажем так, сэкономить. Дальше. Дополнительное снаряжение для 8000. Идя на Эверест, предполагается, что вы уже имеете какой-то походный опыт, имеете опыт около 7000, и вам нужно докупить снаряжение, которое превышает ваши предыдущие там экспедиции. Это 8000-е шмотки. Это пуховый комбинезон, 8000-е ботинки, перчатки 8000-е и спальник с температурой комфорта -25, -40. Каждая, наверное, из перечисленных вещей стоит около $1000, ну кроме перчаток они стоят 300. И в сумме вот это доп. Снаряжение стоит примерно $3000. Запомним эту цифру, додадим к общей стоимости расчета. Вы идете с шерпой 1 к 1, напомню, кто идет там 2 шерпов берет, то эту цифру можно множить сразу на 2. Есть такое понятие, как summit бонус. Это бонус вашему шерпе в случае успешного восхождения на вершину. На Эвересте он равняется в среднем $2000. Это такая нормальная сумма, когда шерпа, скажем так, будет счастлив и не будет чувствовать себя обиженным. Но если даже вы не дошли до вершины, summit бонус обычно принято платить в размере 50%, то есть это около $1000. Кроме этого, нужно заложить еще $150 на чаевые kitchen staff. Ну, это ребята, которые занимаются приготовлением еды и вашим обслуживанием в базовом лагере. $150 с участника, чаевых полагается отдать обязательно. Что еще? Еще это перелеты на вертолете. Конечно, со стороны можно отправляться в экспедицию и думать, что мне вертолет не пригодится, никуда я летать не буду. Но с практики моих экспедиций 4 раза я был на 8000-ках. Все 4 раза пользовался вертолетами. Во-первых, на Эвересте вертолет используется для перелета в Намче-Базар. С Базлага до Намче-Базара всего 30 километров, 2 километра перепад высоты. С одной стороны, эту дистанцию можно пройти за день, но с другой стороны, зачем тратить силы, если можно заплатить там $300-500 за полет в одну сторону с человека и сэкономить, собственно, эти силы, потратив там дополнительных $300. На сумме всей экспедиции это сказывается не так значительно по сравнению там с десятками тысяч долларов, но зато увеличивает ваши шансы на успех и экономит силы для решающего рывка на вершину. Мы, собственно, во время нашей экспедиции как раз летали с базового лагеря в Намче-Базар, потом возвращались обратно в базовый лагерь и уже отправлялись на штурм. Так вот, полеты мы делали на вертолете. Кроме этого, скорее всего, после восхождения на вершину, когда вы спуститесь в базовый лагерь, вам будет немножко впадло идти трекинг в Луклу. Это всего 3 дня, но после вершины, по моей практике, уже не хочется никакого трекинга, хочется побыстрее вернуться в цивилизацию, скушать какого-то нормального стейка, выпить фрешев, поесть нормальных фруктов. Поэтому все обычно договариваются за вертолет и летят на вертолете. С Базлага там вертолет забирает, по-моему, до 4 человек, ну так, с пересадкой в Фериче. И стоимость будет тоже в районе $500 000. То есть от 1000 до 2000 я бы еще добавил, заложил на вертолет иметь с собой. Ну и еще можно выделить отдельной статьей расхода. Это питание в Катманду. Не включены обеды и ужины. Ну так, в основном включены, но иногда можно и самому покушать. И покупка каких-то сувениров. Это все займет не сильно много, там $200-300 вполне достаточно. И это все. По сути, с дополнительных расходов это все. Можем подбить такую общую цену. Посчитаем формулу. Это берется стоимость пакета. Сюда можно подставить свое число. Допустим, там 35 тысяч, если вы идете с непальской компанией. Ну, самый бюджетный вариант. 40 тысяч, если вы идете с Кулуар. 70 тысяч, если вы идете с иностранной компанией, или там 160 тысяч, если вы идете в VIP-пакет. Плюс добавить перелет в Катманду, плюс добавить summit бонус, добавить вертолет, и мы получаем общую стоимость всей экспедиции. То есть минимально Эверест вам обойдется в $42 000, самый минимум. Ну и максимально, как вы понимаете, уже фактически не лимитировано. С одной стороны, эта сумма очень большая, и 40 тысяч, даже 40 тысяч долларов кажется чем-то невероятным. Но на самом деле, друзья, с другой стороны, посмотрите, сколько машин ездит за гораздо большую сумму денег, сколько дорогих квартир покупают люди. Так что это в первую очередь это вопрос приоритетов, кто куда тратит деньги, вкладывает силы.
Мой выбор — это горы, все свои деньги я сейчас вкладываю в 8-тысячники. Напомню, хочу сходить все 14. И на самом деле даже то, что вы подписываетесь, оставляете комментарии здесь под видео, это уже помогает мне. В будущем это может помочь найти каких-то спонсоров, поэтому от вас минутка времени на то, чтобы оставить комментарий, а мне это бонус. Еще более крутой контент для вас. Ну, напоследок еще добавлю, что на Эверест стоит идти только тогда, когда вы уже не можете не идти на Эверест. То есть, когда вот зов вершины уже настолько силен, что вы не можете ему противиться и понимаете, что вам не важно ничто другое, вот только экспедиция на Эверест, вам нужно туда, на эту вершину попасть. И я скажу, что это того стоит, но только в определенный момент, когда придет свое время. Все, друзья, спасибо, что послушали. Не забывайте подписаться на канал. Если в горы, то с кулуара. Пока.